О святые апостоли Петре и Павле, не отлучайтесь духом от нас, грешных раб Божиих. Да не разлучимся в конец от любви Божия, но крепким заступлением вашим нас защитите, да помилует Господь всех нас молитв ваших ради, да истребит же рукописание безмерных грехов наших, и да сподобит со всеми святыми блаженного царствия и брака Агнца своего, ему же честь и слава, и благодарение, и поклонение во веки веков. Аминь. О святые апостоли Петре и Павле, не отлучайтесь духом от нас, грешных раб Божиих. Да не разлучимся в конец от любви Божия, но крепким заступлением вашим нас защитите, да помилует Господь всех нас молитв ваших ради, да истребит же рукописание безмерных грехов наших, и да сподобит со всеми святыми блаженного царствия и брака Агнца своего, ему же честь и слава, и благодарение, и поклонение во веки веков. Аминь. О святые апостоли Петре и Павле, не отлучайтесь духом от нас, грешных раб Божиих. Да не разлучимся в конец от любви Божия, но крепким заступлением вашим нас защитите, да помилует Господь всех нас молитв ваших ради, да истребит же рукописание безмерных грехов наших, и да сподобит со всеми святыми блаженного царствия и брака Агнца своего, ему же честь и слава, и благодарение, и поклонение во веки веков.